Добрий вечір, вітаю шанувальників програми під абажуром. Нині у нас тема така, можна так сказати, жіноча, хоч насправді вона стосується усіх, тому що ми будемо говорити про дієти. І не тільки, а насправді про дуже грамотне, нормальне харчування з дієтологом Тетяною Кошелевою. Добрий вечір, пані Тетяна. Я рада ви вас знову бачити в нашій студії. От літо прийшло і тема знову на устах. Тому Добрий що вечір. треба якось дуже все-таки класно готуватися вже до пляжного сезону. Може, хтось вже, звичайно, і відбув, але я думаю, що більшість все-таки готується. І що ж їм робити? Як же трошки ці сантиметри зігнати влітку? E, Ви знаєте, дійсно для худіючих і для здорового образу життя, взагалі для всіх людей, питання літом дійсно відчається. Основа рациона летом – это овощи, фрукты, ягоды, больше зелени. Эти продукты, они содержат много витаминов, которых так не хватает нам зимой, весной. И мы наконец-то дождались этой поры и с удовольствием кушаем эти прекрасные продукты. Так, але при тому, в литку чумусь ваще схуднуты. Ну, есть таких два варианта. Дело в том, что летом организм наш нуждается в большем количестве воды, но в меньшем количестве калорий. И многие люди, не зная этого, налегают на жирную пищу, на фастфуд. А на самом деле можно очень даже легко летом на овощах и на фруктах с удовольствием кушать вкусно и при этом еще хуже и принимая очень здоровую хорошую пищу. То есть, выходит, что сказать, ты треба белку и жирным продуктам совсем нет? Нет, не, не совсем нет, но количество жиров, это, конечно, нужно ограничить и очень колоссально. Белок вообще как основа нашего рациона мы не можем вообще исключить. Поэтому белковые продукты, овощи и фрукты, вот это основной рацион, который рекомендован для здорового питания. То есть в литку, я разумею, что все-таки мы больше ему салатов, так? Так. И ему салат, например, с мясом, с курицей. Да. Ну, свиняче сейчас очень дорогое, так что можем как раз отмовиться от від него. Ну, знаете, есть много других видов диетического мяса. Это и курица, и индейка, и, и кролик, и, и телятина, рыба, в конце концов. То есть можно выйти из ситуации, прекрасно обойтись без тяжелого такого для переваривания мяса свинины. Но, тем не менее... Я бы хотела еще сделать такое, вот, такое ударение на напитки. Все дело в том, что наш организм летом нуждается в более питьевом режиме. Поэтому рекомендовано употреблять, например, имбирный чай. Это составляет летом, имбирный чай холодный. Э, имбирь это такой э, продукт, который содержит специальное вещество, которое помогает худеть и при этом удаляется чувство гол, э, жажды также можно э, употреблять махи то э, лимонад э, вот эти продукты они содержат большое количество витамина с а витамин витамин с это главный антиоксидант в нашем организме при этом человек и э, утоляет чувство жажды и молодеет и хорошеет и чувствует себя прекрасно то есть выходит что в принципе в литку мы можем вот серьезно очиститься да можем очиститься э, еще можно добавить э, такие, как фреши, э, напитки. Э, э, Ой, Татьяна, я вот только что прочитала в интернете, что в жодному разу никаких соков и фрешей. Это есть такие, что э, это? Есть. Есть, такое, есть такая думка? Чому? Есть такое. Э, все дело в том, что фреши, э, когда, например, мы Кушаем. Все фрукты у нас перевариваются не в желудке, а в кишечнике в тонком. И когда желудок переполненный и после еды мы едим либо фреши, либо ягоды кушаем. то ці вот вот ягоди починають браження. Тобто в виходить, организме. що насправді і ягоди, і фреші просто мають бути окремим прийомом їжі. Совершенно в якій е, часовій відстані, е, наприклад, по обідам да. і коли можна їсти фрукти? Е, смотрите, можна е, пити фреші, наприклад, е, за полчаса за 40 минут до їди, е, то есть, у кого понижена кислотність, ми потребуємо е, е, фреші за полчаса. 40 минут до еды. У кого повышенная, через час после еды. Э, и самое главное, во стосується... еды нельзя. Ну, это зрозуміло. Но это касается не только фрешів, но и фруктов взагалі. Фрукты, фреши, соки свежевыжатые, так называемые. И еще очень интересный такой продукт, как смузи. Сейчас очень популярный. И э, действительно, это обогащение витаминами, минералами нашего организма. Но э, точно так же смузи это э, напиток на основе ягод, молока и сока. И это все все-таки окремий прием Совершенно пищи. Совершенно верно. Вот только хотела я сказать, что именно отдельный прием пищи, потому что... Цей продукт он значительно калорійний і, наприклад, може бути як відомо перекусу між завтраком і обідом, як совершенно прийом пиші. Але все-таки, до речі, про кількість прийомів їжі. Дієтологи багато хто все-таки радять частіше їсти, але менше. Тобто, це так. Ну, вы знаете, это правильно, потому что основа правильного рационального питания ⁇ это дробное питание, мелкими порциями, но часто. В основном это пятиразовое питание, когда человек получает немножко еды, в основном хватает 300 грамм всего лишь, чтобы пополнить энергетический баланс в организме. То есть и... ты снидаешь, чи обидаешь и вечеряешь, и это 300 грамм. 300 грамм, да. Це на скике, вот, боже боже, на такие это, маленькие тарелочки. Эта тарелка обыкновенная закусочная, и там достаточно много еды. И когда э, э, рекомендовано взять небольшую тарелочку. Дело в том, что когда мы кладем этих 300 грамм еды на маленькую небольшую тарелочку, нам кажется, что э, тарелка полная, наш мозг воспринимает реальность посредством наших глаз. И мы понимаем, да, я наемся эти, этой едой. Если то же самое количество мы кладем на тарелочку, гораздо больших размеров тут же э, это же реакция почему так мало Ми я не, не додала да, и мы совершенно неосознанно э, делаем добавки можно так на добавляться в 3-4 раза превышая калорийность пищи э, и конечно же не забывать за молочные продукты кисломолочные летом эти продукты очень приемлемые это не жирный творог это йогурты натуральные кефир э, очень рекомендовано для для хорошего самочувствия именно летом, потому что, во-первых, это легко усваиваемые белки, находятся в молочных продуктах, еще раз повторяю, низкой жирности. Так, и, надо. и, и не навантажения, когда спека на организм. Да, и вот оно как-то легче переносится вот эту жару. Также не забываем про каши каши. Это... Я думала, на упаке каши уже прибрать. Вот, видите, так многие думают, и немногие знают, что э, э, главный прием пищи это завтрак, и вот как раз на завтрак диетологи рекомендуют употреблять каши. Это сложный углевод, грубая клетчатка, которая попадает в наш организм и абсорбирует все яды, токсины, все-все-все и выводит. И вот это принцип снижения веса очень правильный, при этом особенно для женщин, витамины группы ПБ, ПП, які задержаться в кашах, они очень благоприятно действуют на наш організм. Добре, Тетяна, все таки, як влітку має виглядати ці п'ять прийомів їжі? От, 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 от такий собі ідеальний день от, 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 від дієтолога, як це можна? Зранку їмо кашу. Так? Давайте я с Давайте. вам розкажу. значит, скажем так, в среднем, среднестатический человек может на завтрак кушать, например, 100 грамм гречневой каши, может 100 грамм отварного мяса, куриного, там, или индейки, или телятины, и 100 грамм салат. Максимально можно разнообразить помидоры, огурцы, капуста, и обязательно одна чайная ложка нерафинированного растительного масла. Можно льняное, это источник омега-3, полиненасыщенных жирных кислот, можно оливковое, также обязательно, чтобы не рафинированное было. Можно посыпать сверху кунжутным семенем очень количество рекордная кальция в семенах кунжута, это пополняется еще кальцием в организме. То есть мы реально, кажучи, снидаем, как обидаем. Э -э ну, фактично, так, Це это типовый как... обид. Да, это вам так кажется, потому что есть люди, которые вообще не не завтракают, в принципе, нету завтрака. Э -э у нас завтрак – это э -э тот прием пищи, который моделирует обмен веществ на целый день. И если мы правильно позавтракаем, то есть либо правильно, либо мы, например, едим круассаны и сладкий чай. Это тоже завтрак, правильно, но э, это два разных завтрака, которые при, при первом завтраке мы будем 3,5 часа абсолютно чувствовать себя комфортно, без э, чувства голода. А вот э, при втором виде завтрака через полчаса... Захочется что-то перекусить. Да, да, уровень глюкозы значительно падает, потому что э, простые углеводы провоцируют вот этот инсулин, Реакцію. І виходить, ми через полчаса знову хотімо кушати, але і... насправді ми поїли оцю всю кашку, там м'ясо, салатик і маємо їсти наступний раз трі з три з половиною часа. Поверьте мне, вы не будете хотеть кушать после такого завтрака. Я верю, я добрый ней даю. Да. Потом обязательно через 3 часа перекус. Ведь между завтраком и обедом э, проходит более 6 часов. И вот за это время э, э, человек испытывает чувство голода, если не даст между ними э, перекус. То есть добрый не э, дали, и это 100% не шоколадки, не печиво и не Нет. Да. чипсы. То есть, что мы перекусываем? Что значит перекус? Перекус – это не основной прием пищи. Это такой, скажем так, легкий перекус низкокалорийными продуктами. Сейчас это может быть фруктово-овощной салат, или это смузи вот этот, или это действительно фреши вот эти. Но рекомендовано в отличие от сока, вот еще хотела за соки сказать, вы можете в соковыжималке выжать сок, но обратно вернуть вот этот вот, как называется, жмых. жмых, самые вот эти вот полезные вещества, они там остаются. Сделали сок, высыпали обратно этот жмых и прекрасно с мякотью выпили этот Фсик. сок. Да, да, это даст вам более полезную клетчатку, которая, собственно, ради того мы и пьем. То есть, тогда интернет не Если мы пьем такие сик, а не сик с пакета, то это классно. Да, это очень, это очень важно. Это главное понимать, потому что пакетированные соки, там нет ничего полезного. Э, рафинированные продукты вообще как бы не рекомендовано употреблять. А Дальше. що значить рафіновані, пані Тетяна? Хоть я трошки від цього ідеального дня е, обіду, вечері і всього відволікаю вас, але що таке от ці рафіновані? Люди, можливо, не розуміють, я що це таке. Е, е, я вам так. асторія... Всі продукти, які пройшли термічну обробку різних стадій, тобто вони від мікробів обробляються, потім пастеризація, потім. У нас йогурти такі, у нас молоко таке. к сожалению. То есть это, это так. все нам не пить, не есть? Нет, вы можете это пить, но просто если мы говорим о здоровой пище, то, например, йогурты можно делать самим, делать закваски и не думать, что-то там производитель что-то не так сделал. А ты четко уверена, что ты сама сделала этот йогурт и это здоровая пища. Вот так так вот, как интересно. Добре, мы так потрошки подошли до обеда. Так все-таки идеальный обед в литку. Зауважу, в литку. Да. Когда в другое время года это могло быть горячий борщ или суп там, с мясом или с фрикадельками. Сейчас же рекомендовано, например, такой продукт, как окрошка. Окрошка на кефире, низкокалорийная, без картошки и овощная такая как бы сказать, э, овощной сборник э, и заправленный кефиром. Может быть, это как вариант. И также может быть салаты, много салата. И также самое кусочек мяса, то есть белковый продукт. Не только мясо, а вообще рыба, морепродукты, белок ну, яйца. яйца. То есть, вот эти продукты, они, их нельзя исключать. Обязательно нужно кусочек белка. И вот так вот человек наедается, и до следующего перекуса спокойно себе, без голода. Доживает. Дело в том, что э, если мы не даем второй перекус, у нас есть такой гормон голода, грилин, который дает сигнал в мозг, в гипофиз, я голоден, дайте мне еды. Mm -hmm. И у нас тут же начинается сосание под ложечкой, у нас какая-то нервозность появляется. То есть, когда человек голодный, у него нервная система совершенно расшатана. Ну, поэтому... mm -hmm. правильно, кажут, что спочатку треба нагудывать, а потом говорить. Да, да. Поэтому это очень важно понимать вот это перекус номер два. Значит, еще бы хотела сказать за счет этих фруктов, что мы едим их до 17.00. И вот как раз вот на перекус номер два до 17 они как раз подходят вот сюда, фруктовый коктейли да, коктейль. По почекайте, по почекайте. Да. А чему ж после 17 не можно есть всякую клубничку там, да. смачненьку смачненькую, Это очень частый вопрос. И э, люди, которые не знают, например, арбузы на ночь едят. Все дело в том, что это это углеводы, а если это фрукты сладкие, э, это относится к категории простых углеводов, которые, у которых значительно высокий гликемический индекс. То есть расщепляясь, они дают значительное количество сахара в наш организм, много глюкозы. И вот на ужин эта глюкоза нам совсем ни к чему. Дело в том, что э, э, обменные процессы метаболические к вечеру замедляются, организм уже готовится ко сну. Ой, и ему... боже, мне дай, и думаю, как бы они в 9 годин один чего чого нибудь там и Всякого. Ну, видите как, углеводы, скушенные на ужин, обязательно отложатся вам в жировую клетку. То есть вот эти адипоциты, они обязательно пополнятся липидами, потому что лишний сахар печень переобразовывает жиры. И мы, от а чего же мы поправились? От того, что кушаем вот эти фрукты на Ужин. Боже мой, это даже никто себе уявить не мог, что даже не можно вышеньку в вечере съесть. то тогда вечеря. Вечеря. Значит, для ужина это такая особая каста ужин, потому что есть люди, которые говорят, я не буду есть после шести, и я похудею. Все, многие ну, такие, так думают, такие правда. Багато. Есть такие, или говорят, я буду ужинать только одним кефиром. <тачес> э, <тачес> <тоже> <тачес> есть. Это очень большое заблуждение, потому что если мы не даем питательные вещества. В частности, белки и жиры в том числе, и легкие углеводы в виде овощей, это тоже углевод, но они не содержат столько сахара, как фрукты, поэтому овощи на ужин можно спокойно кушать. И вот этот весь материал организм использует ночью. Мы спим, а организм ночью худеет. Ну, от я думаю, що ті, які після шостої не їдять, вони лягають з думкою про їжу і встають не тільки з думкою, а з шаленим голодом і, звичайно, і з думкою великою такою, що би я з'їв. Вы знаете, когда человек не поел, после шести, он в одиннадцать вечера, в двадцать три, он обязательно пойдет, откроет холодильник, и уже с большим количеством чувством голода он будет есть в три раза больше. Почему? Потому что, во-первых, невозможно заснуть голодным. Нервная система обязательно потребует удовлетворения вот этих вот. Это даже на психосоматическом... Не, ну, возможно, возможно, конечно, но, может, не треба. Не треба, но ч, э, просто организм не может совладать с собой его не никак. Вот если не поел, значит все, ты обязательно по 11 часов, и это будет, во-первых, в два раза больше порции, потому что когда человек испытывает чувство голода, он первое не может контролировать количество потребляемой пищи, потому что ему хочется в два раза больше скушать, потому что он голоден, и качество этой пищи имеется в виду насыщенные жирами продукты хочется кушать более сладкого для того чтобы в І людина це діяти совершенно неосознанно. Насправді, Тетяна, це ми якась як хімічна фабрика. Це постійно щось там у нас відбувається всередині, і воно настільки впливає навіть на наші смаки, на все, що завгодно, на те, які ми є. Тому що ми є те, що ми їмо. Правда, це, знаєте, Гіппократ сказав, і воно дійсно так є. Людина себе чувствує так. Как он ест, то есть выглядит, соответственно, вот для женщины особенно, если она молода, красива, у нее хорошая фигура, это значит все, что она ест и соблюдает рацион питания, а также физические нагрузки. То есть надо всегда соблюдать себя и не прославляться нельзя. Шу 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 Шукать золотую середину. Ну, то добре, когда мы шли в студии, вы казали, что если съесть с удовольствием, то это хорошо. Да, у меня есть такая подруга, она говорит, даже кусочек тортика, если съесть, но съесть его с таким удовольствием, и нехай весь вид зачекает, но я этот кусочек тортика и съем. И себя будем не есть из-за того, что, что ругать, ты съешь тортик, так? Да, и не надо себя ругать, и наоборот, какая я молодец, я хозяин своей жизни, я себе позволила, но зато я получила удовольствие то э, это никогда не отложится. Это только пойдет во благо, потому что нервная система успокоится, человек будет чувствовать себя на уровне. Это сразу повышается самооценка какая-то. Ты чувствуешь, что ты хозяин своей жизни и, в принципе, можешь делать все, что хочу, ем, да, хочу, не так, ем. Так, а не все заборонено, да, правда? Да, а вот эти запреты нельзя. Татьяночка, подвинься. Сейчас классно, вот мы говорим когда про фрукты, про овощи, но не забываем, что все-таки большинство, на жаль, овощей, Чи вирощена, ну, можливо, не зовсім такий безнітратний спосіб. Яким чином взагалі можна проконтролювати цей момент? Ну, Крім того, що вирощувати в себе на городі повністю все і петрушку, і помідори, і огірки. Ну чи, да. Чи, чи якось можно все-таки с этими нитратами побороться? Ну, все мы люди и ходим на базар точно так же, покупаем эти овощи, хотя знаем много информации. Но мы не можем ходить в каждый огурчик, тыкать вот этот э, измерительный прибор с этими нитратами. Поэтому э, есть такие методы, которые, вот рекомендовано, например, овощи опускать в холодную воду и пускай они там э, помокнут. И вот эти все вредные Вішества, вони потихеньку, нітрити, нітрати уходять. Ну, по крайней мере, хоч би так себе, хоч немножко. Это ну, так. Це такий, такий дієвий спосіб і абсолютно народний. Тетяно, ми говоримо зараз просто рай насправді для любителів фруктів і овочів. От які, які, на вашу думку, найкорисніший фрукт літа, який треба нам просто їсти, їсти, їсти і не спинятися. Ви знаєте, так от ви вот что-то я вообще люблю все микс люблю коктейли разные и вот это сейчас как раз пора когда есть ягоды это малина это черная смородина красная смородина это клубника черешня крыжовник в общем эти все ягоды они содержат очень большое количество витамина С и очень много антиоксидантов и именно и еще они содержат органические кислоты, которые для кожи, для женщины играют очень большую роль. Это прежде всего внешний вид, это молодость кожи и вообще молодость нашего организма. Поэтому тобто треба есть, все и не выделяющее. Да, я за то, чтобы в каждом продукте есть отдельно много чего интересного и полезного. А вот микс дает именно Тот повний бокал, який дійсно повністю обеспечивает весь наш організм і мінералами, і вітамінами, і всіми полізними веществами. Ну що ж, мені здається, що це хороше завершення нашої програми. І нашим глядачам хочу сказати, що насолоджуйтесь літом і їжте. Хай мене пані Тетяна там може ну, їсти з задоволенням.